приехал! Вау, вау! Ты прям вообще Тревор, это персонаж под меня, наверное, сделанный. Я пытался Тревор. А когда он в город приедет, это будет вообще мясо, наверное. А, да, мы же тебя наказать хотели. Байкеры. This statue here of impotent rage, this fucking meant more to me than Johnny K meant to anyone, and they smashed it. Those pathetic, midlife crisis, hog-riding, shaven-headed, fruity leather, chapped-wearing fucking assholes. They're assholes, Trevor, they are. They're chap-wearing assholes. Wait, you little shit. Whoa. Hey, my fucking Townley, right? Bitch, wife, two kids, 45, find them. Los Santos is a big place, Trevor. There's lots of people. You are fucking useless. Huh? Find out who did that fucking robbery, all right? And if Michael Townley lives there, or anyone matching his description, I'm gonna kill you and your fucking cousin. Am I being clear now? Yes, Trevor. Thank you. Wait. Now smile. Yeah. That's better. Run так лучше. Now, Ron, shall we go? I cannot believe that they fucking destroyed my statue of impotent rage. The cheek, huh? The fucking cheek of it. Удивительно, что они вообще этот фургон не спалили, вот если честно. I gotta make a stop at Ammunition. You're meeting me at the Lost MC's airfield. Просто зашли домой, разбили пару вещей за то, что мы убили Джонни. I'll come in your ear when I get a hold of you. Oh, what are you buying at the gun shop? I'm not buying anything. I need a sniper rifle with a high power scope. They say they support local business. Well, we're about to find out if that's true. Снайперская винтовочка. Это круто. Melvin, how you feel about brand synergy, huh? TP Industries, Ammunition. That sniper on your wall looks like it'll do the job. She'll do nicely. Now I need a scope and a suppressor. Точность. Глушитель. They won't hear me coming. Все. Не, я, конечно, понимаю, что Тревор совсем безбашен. Ну, на этот раз хотя бы глушитель одень. Окей. Эй, улучшенный прицел надо было взять, да? Ну ладно. Подумаешь, делов-то. Get that look off your face. I know you sold Cletus's gun and he ain't got three brain cells. Теперь мы залезем на фургон. Поднимем там, знаете, вот этот зонтик такой. Поставим стульчик. Зонтик от жары, да, мы тут. И будем отстреливать всех, кто будет подходить к нашему трейлеру. Are touching down at the field on a weapons run. We're gonna wait till the right time and appropriate them. We are? Yes, we are. I'm waiting at the water tower, boss. I'm up here. I don't see the hardware, but I do see a hell of a lot of bikers. We gotta wait till you can slip in there unnoticed. Should give you the time to plan a route to the gas tank you're rigging up to blow. Really? I'd be all the way up there if it wasn't for my knee. Наушник еще такой. Как приближать? Up here. Классно приблизил. Кстати, надо будет запомнить. Неплохой маневр такой, если что. Давайте еще на самый верх. Отсюда будет лучше. Enough waiting. This is your moment, Ronald. Whenever you get a doubt in your mind, I want you to remember that I'm watching you through the scope of a high-powered rifle. Right, Trevor. Right. Got it. Now, relax.
The ATV can only take you so far. Park it and don't let them spot you. Can you see me, Trevor? Here, by the road. Да вижу, я вижу. You wouldn't believe this, Ron. One of these assholes is having a seizure or something. That's me! That's me! Don't shoot! Well, get a move on! I'm moving! Just keep me covered, okay? Ладно. Можно было бы его вообще спокойно тут сейчас прямо снять в голову. И куда же он идет? Охранник перед лестницей. Ага, вон вижу. Уничтожьте байкера. Хорошо. Глушитель не зря взял. Наверное, его даже и нужно было взять, в принципе. Блин, я вот за место фонаря попал по... Ну классно, блин. Так, вот этого можешь сразу снять. Saw a guy by the tower. I shot him. Now keep moving. You're walking like you shot yourself. Move. Так, еще чуть-чуть выше. Вот так вот. Тяжеловато, конечно. Вырубаем свет. You can relax because lights are out already. Good. Well, don't shoot the guy in the van until he stops and gets out, okay? Okay. Но он выйдет и будет видно. Ага, он не заметил тело. Где он там есть? Не вижу. А, вон он, вижу. Came tumbling down. Oh no! Bottom of the tower. Another guy's on his way. He's down there, amongst the bodies. Okay, I'll get to him. Clean shot, Trev. В колено. The tower. Must be looking for the one you shot. Guy caught the body. Take him out before he blabs. So long, sailor. Can you get your sights back on me? Навижу эти. You're in my crosshairs again. There's no one left to kill, so get over to that gas tank and plant the bomb. I can't. There's someone coming out of that building. I can hear him at that far door. Буквально, да? Shoot! The guy had a buddy in the building. He's come out. Good kill, Trevor. Все? Вот это стелс-миссия, конечно. Снайперская стелс-миссия. I'm fixing it. Don't let him sneak up on me, okay? And whatever you do, don't hit the tank, please, man. Someone's coming. Shit. A boat from the blue. Can you hear that? Chopper, incoming. Always hated that chopper. Just fucking drive, you're bikers. It's looking for us, T. We ain't gonna get them guns when they got tactical superiority. If I hit the chopper, everyone's gonna know we're here. Ну я выстрелил по нему. Woo! Ну все, сейчас начинается очень все мощно и громко. Бум! Помогите Рону зачистить взлетную полосу.
Блин, я думал, это будет эпичное появление, но нет же. Я появился как алкаш, мать его, въехавший в забор. Он еще так долго вставал, мне это ж... А, ну и снова, короче, мы упали, класс. А, чем бы в тебя пристрелить? Ладно. Кто там еще? Я вижу кого-то. Хороший байкер, мертвый байкер. Доманал я. Да зараза! Просто отъедь. Все готов. Тревор мучит всех направо и налево. Happens to the best of us. Now start that plane. Which one of you crashed my model? Все? Все. Так, доберитесь до вертолетов. Самолета, вернее. Ух, офигеть. Еще не все байкеры перестреляны нами. Блин, сейчас мы должны будем лететь. Офигеть, что он задумал. Ну, наводка. Так вот. Готово. Воу! Зараза. Ложимся. Готов. А тут жарко. Блин, откуда они там? Зараза, падла! А, самое, что отвратительное в этом положении, автонаводка не работает. А значит, целиться вообще отвратительно тяжело. О, здорово. Бум! Мать, зараза, блин, неудобно, ни хрена. Окей. Нам пипец. Нам пипец. О нет, все нормально. Отлично, справился. Да пошли вы. Зараза, управление самолетом тут, конечно, еще надо привыкнуть. Ну вот, дурачок. There's only two places this kind of hardware is gonna go. And they are? Up north to our Canadian cousins, where the lost were likely to be sending them. Or? Our other neighbors, those in the south, our Mexican brethren. I assume you got all kinds of connections in Canada. Why would you make an assumption like that? It's obvious. Why is it obvious? Spell it out for me before I order you to fly that plane into a mountain. A mountain?
Because of where you used to operate. Weren't you pulling scores in North Yankton and running cargo over the border? Oh, yeah. Yeah, sure I was. Пипец, если Тревору что-то не нравится, то все. Умри! Нормальный такой подход к людям, я тебе скажу. Так, а как нам сбросить груз? А, наверное, нам и не надо. Так, ниже радаров нужно лететь, чтобы нас не сбили. Это уже было, кстати говоря, в GTA San Andreas, так что... Ага. Поехало. Shipment successfully delivered, Ron. Now remember, if you beat me to the airstrip, I'll butcher your carcass and wrap you in cheesecloth. Управление самолетом тут, конечно, еще надо будет подучиться. Твою мать! Все, мне пипец, блин, жопа. Чекпоинты классные. Хорошо, задание с нуля не надо переигрывать. Я бы умер просто-напросто. Обгоните Рона по пути к взлетной полосе. Ну, это не сложно. Что, простите? А-а-а! Лол! О, господи, блин! Лечу себе нормально, лечу, бац, во что-то врезался, бац, прогрузилось. Дефолт, ребята. Значит, Тревор служил в авиации, да? Хорошо. Mexico. Yeah. Guy in the boat is Oscar Guzman. He's in with the cartels. If there's a market, this could be a way to expand the business. Like I hadn't thought of that. We might be able to buy into Oscar's thing, but leave that to me, Ron. I'm sorry to ask this, but does your contact pay well for this kind of shipment? Because I've got those lawyer fees for the divorce and my settlement costs. Oh, he pays. Better than any in this sorry country. That's good to hear, man. We'll talk about the exact split when we're grounded, okay? Alright, T. Alright, T. Я уже, если честно, боюсь представить, что Тревор сделает с Майклом, когда тот его найдет. Потому что все, что мы видели за последний час, все, что делал Тревор, это просто социопатия чистой воды. Я даже не знаю. Там Майкл должен просто радикально ему что-то предложить, чтобы он его не убил. Так, сфокусировать камеру на взлетной полосе. Ага. Ага, то есть я еще и должен при этом задержать это все. Так, L3. Так, мать твою! За что же так не все просто? Не, не вижу. О, господи! Управление самолетом на джойстике — это просто жесть, как неудобная хрень. Это, блин, то же самое, если бы я заставил бы вас отбирать горох ногами. Посадить самолет. Часть вторая. Попытка номер два. Знаете, это вот когда в Сан-Андреас нас обучали управлению самолетом и вертолетом, как это было нереально сложно для многих. Так и здесь, наверное, сейчас, блин, на джойстике все это просто пипец полный. Загоните самолет в ангар, еще не лучше. Так, ворачивайте самолет с помощью L1 и R1.
понял, понял. Сразу не могли, кстати, сказать, на какие кнопки это все регулируется. Я бы нормально пилотировал в процессе. Такой рояль. Стоять. Стоять. Все. Краткое обучение управления самолетом. I think that was adequate restitution for my impotent rage statue. That was a mighty fine statue, Trev. That was a mighty fine piece of plastic shit. But there is no price for emotional attachment. I mean, you might forego your cut to alleviate my heartache. I might? Yeah, I mean, I will. Good idea. We don't have time to dwell on that now. Because we got more runs, Ron. If there is one thing that they need south of that big fence, it is guns. Trevor Phillips Industries. Technical expertise, managerial innovations, unstoppable. Oh, that's right. Now go. I need to meditate. Or masturbate. Or both. Ну, я таки прямо аристократ, куда деться. Заставил отказаться своего содельника от доли, типа якобы за восстановление его эмоциональных сил. Господи. Имущество, которое можно купить, отмечено значком, принадлежащим вам. Так, чтобы увеличить доход от приобретенного имущества, необходимо понять задание, связанное с его менеджментом. Интересно. Некоторые имущества можно купить, играя только за определенных персонажей. Ну, это логично, я думаю, да. Потому что вряд ли Майкл будет покупать подобный магазин травы. Купив этот ангар, вы сможете перевозить контрабанду для Оскара. Сколько всего-то тут прям, обалдеть. 171 тысяча на нашем счету, несмотря за все наши фейлы. У нас серебряная медаль. Окей, серебро в смысле. Последнее транспортное средство Тревора было конфисковано. Забрать его можно в машинке. А, вот, так. Ангар аэродрома. Стоимость 150 тысяч, доход 5 тысяч за наземную операцию, 7 тысяч за воздушную операцию. Нажмите, чтобы подтвердить покупку. Давайте. Ой, Рон, привет, Тревор. Оплата Оскара за оружие была переведена. Аэродром пропащих пустует. Угу. Подтверждаем. Купили. What's up, man? How you doing? Yeah, Oscar, what's up? No, I'm keeping it tranquilo, bro. You know, I mean, demand is crazy down south, man. Crazy. Yeah, well, you know, the feds, they're not supplying the arms to the Mexican criminals, so someone's gotta step it. Oh, yeah, they need guns, bro. So many guns. Luckily for us, they're easily acquired up here. Yeah, well, that's our freedom's gift to the world, right? You American? Man, I didn't even know. Anyway, shit, this is gonna be profitable for the both of us. But completion is tough, bro. To control the market down there, we gotta control supply up here. We got a couple local contracts to help us out stateside. So this plane is loaded with their shipments. You make a couple drops, you come back here. You know, they say that the American industry is suffering, but you and I, we got a good export story. Ah, okay. Ah, I'll be on the radio, man. That's great. Офигеть. Тревор, да, казалось бы, со всей своей безбашенностью. Тот еще предприниматель. Вы купили полевой ангар. Так, здесь считается нам. Ну, это мы уже читали, кстати, все это понятно. Вы приобрели недвижимость. Ангар аэродрома Маккензи. Отлично, просто восхитительно. Так, ты их всех перебил. Думаю, теперь это собственность Тревор Филлипс Эндастрис. Загляни туда, проверь, что да как. Ладно. Телефон у всех разный, кстати. Примите участие в одном из самых захватывающих гонок по бездорожью на своем транспортном средстве. Пробуйте его на труднопроходимой местности. Боритесь за крупные денежные призы, не упустите эту возможность. А дальше. Новые поступления. Автоматическая винтовка и слезоточивый газ. Автоматическая винтовка доступна в широком цветовой гамме. И кроме того, продолжение следующее. Короче, вся эта ерунда. Спам, спам, спам. Почему меня это не удивляет?
Тревора просто до хрена спама. Прикиньте, да, вот. Набросает ему спама, он такой, ну все, надоели мне эти спамщики, просто поедет, как Джей, молчаливый Боб. Это ты такой-то, такой-то, да? На тебе в дыню, блин. Так и Тревор, это вы такая-то, такая-то фирма, да? Это ваш спам приходит, да? Взрыв здания просто-напросто. За такое. Привет. Да ты чё? Чё такое? Пёс! На-нах! Чё? Давай! Давай! Чё ты? Это сейчас что, мать его, так было? Надо было интересно. Сраная тачка, я забираю у тебя её. На! Едем. Я полагаю, едем на вопросик. Первый раз вижу Тревора за рулем такой машины. Как вообще доехать до этого места? Надо будет... Отлично. Класс, покатался. Ой, блин, дверца на меня упала. Больно. А то... О, интересное место, смотрите-ка. Неужели нельзя никак взаимодействовать с этим? Но выглядит все равно классно. Фух, смотрите, какой сарай там. Сейчас мы и Стим нанесем визит. Эй, хозяин, есть дома? Да не так. Во. Эй, хозяин, есть? Да что он делает? Надо, знаете, какую-нибудь рубашонку ему чистую купить. Он же не будет постоянно в этой засаленной саной гонять. Классно, кругом сейчас столько интересного всего. А это что такое? Найдена часть признания. Соберите все отрывки письма, чтобы разгадать тайну смерти Леоноры Джонсон. Любопытно. Теперь хоть собери один из 150 или 50-100 там вещей. То ли, ну, есть какой-то интерес пособирать. Не то, что там оружие до хрена тебе будет валяться где-то, вот прям какую-то конкретную информацию будут давать. Please don't eat my face. Cupcake. I know all about toilet cleaner. Ты чистильщик туалета? Да. Да. Ну да. Давай. Опа. Ну. Блин, драки тут, конечно, крутые. О. Ай. Значит. Давай, еще. Пес! Как я выжил еще? Интересно, лодка есть? А, вон вижу лодку. Знаете, мне эта игра вот именно в этих местах напоминает Alan Wake. А, я почти сдох. Надо быть аккуратней. Чего? Полиция? Здесь? Наконец-то, блин, хоть кого-то я здесь увидел из полиции. Звездочка. Одна из пяти. Привет. Ну чё, как рыбка? You need some serious help, мистер. Тебе, говорит, нужна серьезная помощь. Что ты сказал? Come on, make me. Отличная история, засранец, говорит. Вот именно об этом я и говорю.
Ну, действительно. Мы еще с тобой не закончили, слышишь ты? Рыбак-самоучка. Ты хоть знаешь, как щуку ловить вообще? Я тебе сейчас покажу, как надо будет щуку ловить. Берешь такой, короче. Блин, куда эта лодка меня тянет? Ну да ладно. Берешь такой, короче. И вот так вот. Let's go. Поймал щуку. А тогда он прав. Мне нужна помощь. Серьезная помощь. Я, если честно, вообще теряюсь, где мы находимся. Такие гигантские масштабы. И просто невероятные. Ага. Ага. Обалдеть, и это еще только в центре где-то, да? Наверное. Да, гигантские размеры. Что-то у меня. Так, думаю, здесь будет замечательная парковка. Вау! Припарковались. Так. За кем там? Вертолет летает. Ну ладно. Не буду нарываться. Там у меня задание. Купили, кстати, первый бизнес, да? Управлять им, в принципе, я отчасти догадываюсь, как, но мне больше интересно пока что идти по сюжету. По сюжету мне идти интереснее всего пока чем. Мир наполнен разнообразной хренью. О, гляньте, что у нас тут? Так. Так, тут мы не проедем. Ладно. Спасибо за байк, кто бы там ни был. О, смотрите, ротвейлер. Чоп, как чоп. О, здорово. У тебя здесь забор, да, типа? А его нет на самом деле. Опа, видел магию? Забора нет, а у тебя он есть, по всей видимости. Видели, как он лапу это вверх поднял? What the fuck you do? Нахрена он это сделал? Я вообще никак не... Ладно, с собакой все на... в порядке. Нихрена! Воу! Воу! Его собака загрызла, обалдеть! Не, ну конечно, так собаку пнуть. Я думал, блин, может какое-то взаимодействие будет с ней, а он... Ну как бы да, было взаимодействие. Да, Тревор весь такой... Ужасный социопат, урод, извращенец и так далее, который убивал людей пачками, тоннами, держит в страхе практически весь северный район Лос-Сантоса. Умер от того, что его загрызла псина. Псина. О, кстати. Хочу подстричься. Это что у него там за машина такая? Добрый день. Я бы хотел подстричься. Да посрать. Welcome, welcome. Сейчас мы сделаем из себя цыпу. Ай. Кудри. Ну, обалдеть. Я так и думал, что в принципе вся прическа так и будет выглядеть. Вот такую сделаем. It's fine. Yep. Пипец, солидный дядя. Гладкая кожа. Тоже мне гладкая. Только посмотрите на это. Пипец, Джерри. Да ну нахрен. Thanks for stopping by. Дурдом. Классно играть бомжом. Хорошо, что там еще у нас через дорогу, походу, тату-салон. Давайте сделаем себе татуху.
9 лет прошло с тех с того момента, как не видели Майкла. Как Майкл не видел Тревора, Тревор не видел Майка, в общем, и так далее, и так далее. Yep, looks good. Gracias. Gracias. Bye. Welcome to the shop. Уберите себе татуировку в зависимости от... О, да. Фу, блин. Только посмотрите, как он выглядит. Какие-то шрамы, прыщи. Грязь, блин. Фу. Туловище. Давайте на левую руку что-нибудь. Наклацаем. Вот он у нас стоит, кстати. Уже. О! В принципе, татуировки-то, смотрите, все знакомые. Ну вот это, по крайней мере, точно. Ну, из Сан-Андреаса прямо перекочевало. Так, ладно, на правой руке вроде есть, на плече. Ножик такой. В зависимости от нашего бюджета, говоришь? Ну, я думаю, вот это неплохая татушка. Пылающий череп. Левая нога. Правая нога. Скорпион. И свобода. Ну давайте, ладно, хорошо, поставили. Отлично, пойдем. Классно, татушечки. Вся эта ерундовина. А, одежда, одежда, да, давайте до одежды сгоняем. Где, кстати, вообще? Ну, далеко нет. Что-то как-то странно, там значок. Стой, стой, мать твою, стой. Ну давай. Давай, ударь меня! Опа! Опа, хорошая попытка! Пошла! Пошла, хорошая, хорошая, пошла! Мать твою! Всё. Не та панама. Вот это угнать автомобиль. Ой, мотоцикл называется. Бай, Тревор. Вау! Идиот. Нифига себе, вот это неудачно заехал. Блин, вроде как там одежда, все дела. Уу! Псина! Койот это, по всей видимости. Да, один раз я даже случайно ее сбил. Что-то на взлетной полосе летают, что-то летают, летают. Сразу вот так вот, знаете, взлетную полосу приобрели. А чё бы и нет, да? Вон, одежда появилась, все вижу. Сейчас, кажется, я врежусь. Оу, ладно, ладно, я жив. Я жив. Со мной все в порядке. Кто-нибудь остановить этого парня? Что такое? Да ты чё? А я тебя еще и забью в придачу. Я тебя дав... Так, ну-ка завалил. Ах ты, нифига себе. Нога, нога. Сегодня не твой день, чувак. Ха! Опа! Что еще? Что еще? Так. Все. Готов. По-моему, у него что-то угнали и украли, я так и не понял. Ну, до кучи я его еще и избил. Ну, ладно. Эй, чувак, вставай! Ты должен дать показания, блин, что я тебя не бил. Полиция выехала на место. Классно. Я тут перетусую.
Вообще-то я все-таки думаю, да, что... О, нифига, смотрите, это что, крыса там побежала? Реально, походу, крыса. Ну ладно, я могу вот здесь вот просто перетусовать за магазинчиком, и все нормально будет. Никто ко мне даже не придерется. Хотя, наверное, я лучше отойду от греха подальше. Или нет. Или все пучком. А, нет, стойте. Стойте, стойте, стойте. Кажется, меня сейчас могут обнаружить. Черт, черт. Увидели. Ну подумаешь, морду ему. Вскрыл. Ну, бывает. С кем не бывает. Что, он прям за мной гонится, что ли? Интересно, а как с ним можно взаимодействовать? Давайте посмотрим. Блин, ну нахрен. Пока одна звезда, они по мне не стреляют. А, черт, нет! Начали стрелять! Обалдеть! Совсем из ума выжили, что ли? Вот уроды, а! Вот так и доверяйте правоохранительным органам. Черт. Да кого ты там осматриваешься? Тебя там сейчас пришьют, нахрен. Ладно, они все равно по мне стреляют. Восстанавливаем здоровье. Ага, все, поехали. Зараза! Зараза! Да будь твой... Зараза! Фух. Ладно, уезжаем, уезжаем. Вот такие приключения, ребята. Ой, блин! Фига, они изрешетили эту машину. Видно. Сильно. За что я обожаю эти места, что здесь можно попасть в такую аварию красивую, что машину так переворотит. По крайней мере, это будет красиво выглядеть. Это что, тюрьма? Да, это тюрьма. Фига себе. Вот так любопытно. Зараза! В принципе, я думаю, что я приехал. Блин, как мне нравится, когда он дверь выламывает, чтобы выйти. Так. Побежали, побежали отсюда. В пустыню! В пустыню! Это, ребята, сельское преследование. Знакомьтесь, Тревор. Тревор очень приятно. Сумасшедший. Сумасшедший. Спасибо, очень приятно. Взлетная полоса вообще. Все, теперь на развороте и обратно. Обалдеть. Ветряные мельницы. Но они, конечно, как-то быстро меня потеряли из виду. Что им еще, в принципе, остается? Трейлеры, трейлеры, трейлеры. Во! Отличная машина просто. Что? Что ты сказал? Сам ты засранец. Давай, засранец. Ударь меня. Так, теперь ты! А? А, чё такое? Ну-ка. На! Ах ты, ты засранец, ты смотри, ты... Ой, как-то это все нелепо. На, следующий. Опа, хорош. Блин, сейчас снова за мной полиция выйдет. Ну, приехали. Блин, как он долго ее заводит. Уезжаем. Ну так, ничего, прикольно, с парнями подрались душевненько, так я бы сказал, опупенно, от души. Ну и тарахтелка,
Вот в такой надо метамфетамин варить. Как в Breaking Bad. Во все тяжкие. Я уже наконец когда-нибудь переоденусь, нет. Мне нужен прилежный вид. Нужный прилежный цивильный облик. Честного, добросовестного гражданина. Никогда не это, не перестану угорать над этим. Ой. Что это, он от меня что ли убегает? Да не убегай, я нормальный чел. Задружишь со мной, все будет пучком. Здравствуйте. Что тебе не нравится? Я просто в очередь встал. Вот они меня здесь, это самое, обзывают, и мне хочется им набить рожу. Собственно. Гляньте-ка сюда. Ну, просто... Просто и это надо будет... Ох ты ж, нифига, это что за стрельба там? Это по-любому будет взламываться когда-нибудь. Кто там? Что за стрельба вообще была? Да ладно. Я наконец-то уже переоденусь. Привет, снова мы встретились. Hi there. Здорово, да. Что мы здесь можем купить? Белое? Ему? Он больше, знаете, он похож на чего-то дедушку, у которого явно уже маразм. Вот так. Хотя в майке Салиной он выглядел как-то более отвратительно. Вот это что такое вообще? Это явно не смотрится. Да и майка вообще не смотрится. Вот белая засаленная в самый раз. Блин, нравится, ужасно выглядит. Есть что-нибудь покруче? Шутё, я вон хочу вот такую вот кофту прям. Эту клетку прям, обалденно. Чёрная. Ща походим, посмотрим, что-нибудь да выберем, полагаю. Вот такая же вроде была у него, да, изначально? Что-то я уже... Что-то я уже подзабыл. Блин, ну люди вокруг вообще к нему такое отвращение. Типа, вообще отвратительно выглядит. Ну так, ничего, смотрите, уже более-менее похож на человека даже. На алкаша хотя бы похож, а не на полного разгильдяя. Все. Еще бы головной убор, знаете, чтобы волосы эти скрыть ужасные. Как бы с одной стороны, с другой стороны, нахрен оно вообще надо, да? Это же Тревор, блин. О, очки можно посмотреть. Только, блин, тут просто пипец. Такие очки. Ладно. Думаю, этого будет достаточно.